машину. Да, не видно ни хрена. Ну, короче, вживую красиво. Так, не особо. Я даже в поворотах поприятнее начал просто по прямой можно любого гандоша сразу. Помнишь, как вы гнали? 200 спокойно, вообще не напрягает. Вот эти волны, видишь, не чувствуют, волны ослабят. Подвеска держит, но она чувствует волны. Даже здесь не идеально ослабит. Вот тут музыка тише стала. В поворотах разворачиваться очень. Нет, сейчас спокойно где-то. Даже не сопнется, просто едет. Еще не так. Быть мощность. Нет равных. Это фурия, сама ярость. Врет. Просто летим. Здесь. Как ты хочешь за ней гнаться на 4? Нереально. Вот мы просто едем 190. Сейчас просто едем. Это мы только чтобы быстро ехали здесь. Сейчас и просто едем 190. И сейчас 160 заходим в тупую. Просто создана. Это ее территория. Ей даже тюнинг не нужен. Я не знаю, куда еще быстрее. Она и так и без тюнинга херачит так. Только чтобы быстрее набирала там до Sony. Я не еще газ не давлю полностью. Я просто едем без полного газа. Грешен, понимаете, грешен я. Люблю по трассе навалить. Но я же не гоняю в городе, я же не создаю опасность для других участников движения. Если вижу других участников движения, спокойно прожу безопасно. Поэтому так к чему я все? Потому что не надо наглеть. Я спокойно, никому не раздражая, свое удовольствие. Могу я навалить, в конце концов, блин? Я на все закрываю глаза, на плохие дороги, на все, блин, на все плохое в этой жизни. Что-то хорошее в этой жизни может быть. Это моя девочка. Василий нет равных.
я до сих пор чувствую вот, знаете, вот эту силу под педалью. Она не тухнет вообще, блядь. Чувствуется сила. Летит. А еще если ее еще наворачивать, я не знаю, что это будет, просто это будет чума. Вот для чего она создана. Вот для чего. Для этого. Вот ты чувствуешь подхват, да, еще? Нет, мы едем 160, я чуть-чуть даю газ до половины, не полностью, без кикдауна, без ничего. Вот мы едем там, да, я чуть-чуть даю газ и прям явный подхват.